Извините, что я так долго не выпускала видео, просто я очень болела. Я даже пропустила школу, мне очень сейчас тяжело, потому что я очень сильно болею, кашляю. Вы догадались. И я сейчас буду, 5 фактов обо мне и Мусе. Сейчас. Надо еще Мусю-то пронести. А я как-то не запланировала. Сейчас приду. Мусю не получается, извините, ребят. Так что сейчас я, наверное, хом буду показывать, это по-любому. Ну, поскольку я так быстро не могу, так что сейчас подождите. И да, ребят, я принесла хомочку. Просто холодно. Грызет тетрадку, мой мальчик. Да, ребят, сейчас будет очень рисковый мой. Смотрите на него, я просто угораю с него, что он ест тетрадку эту. Да, сейчас будет рискованный. Да, рискованный. 5 фактов о моем хоме. Вот такой. Первый факт, что у него у попки вырастает вот такая штучка. Ее надо обрезать. Это первый факт. Момент первый. Записываем. О, Муся пришла. Да, ребят, они совсем безобидные. Да, ребят. Это такая хома. Это такая Муся. Сейчас. Таблетка. Хом, хватит. Это первый. О май гад. Это тетрадка тебя что мулят? Второй факт, что он неугомонный. Третий факт. Что у него усики постепенно вырастают. То есть они то были черные, то белые, то теперь они выросли большие. И четвертый факт, что у моего дорогого хома с детства вот это ушко было дырявое. Да. Пятый факт о моем хоме, что он такой красивой раскраски. Здесь раньше он был такой, как вам сказать, коричневый, а вот здесь он белый. Не буду его мучить. Смотрите, Муся здесь притаилась, прямо здесь. Смотрите, она не может оторваться с хомяка. Кстати, Муся притворяется, потому что Муся даже не трогает моего хомяка, если честно. Это 6-й уже факт.
Это факт о Мусе теперь. Пятый факт, что у нее на пузике вот такие, короче, пятнышки. И третий факт. Она когда выпрашивает еду... Извините, ребят. Когда она выпрашивает еду, у нее такие глазки прикольные. Четвертый факт. Она очень ласковая и пузатая, как игрушка. И пятый факт последний. Она у нас жирненькая, пухленькая, кстати, очень много ест. Она очень много ест. А этот вообще. Да, ребят. Хома. Кратко. Он ест ее так жестоко. Да, ребят, если вам это понравилось, 5 фактов о моих животных, я могу 10 фактов о моих животных. Пишите в комментариях обязательно. Хома, это нельзя кушать. Он у нас мальчик. Такого рода. Если у меня 5 будет подписчиков, тогда очень много буду видео снимать. Ой, он умывается. Муси здесь вообще. Кстати, у Муси как будто тяжело дышать, но на самом деле нет. Здесь притаилась так. Вот, смотрите. Я просто обожаю снимать на ютубе. Ну и так. Он грыз кружку. Это Соня, когда Хома грыз. Только наушники, пожалуйста, не ешь. Хомочка, не убеги меня. Вот, ребят, и на этом мы прощаемся. Так, сейчас. Хома и Муся прощаются с вами. Всем пока-пока.